Всех приветствую на своем канале Механик КЗ. Сегодня к нам приехала Kia Sportage 2007 год. Проблема такая у машины, что идет стук. Сталкивался я с этими моторами, у меня даже на канале есть, я делал капитальный ремонт. Все эти двигателя начинается стук примерно с поршневой. Но первое предположение у меня, когда я послушал, что здесь хочу снять крышку клапанную, посмотреть состояние цепи, так как уже пробег хороший, по-моему, что-то под 180 тысяч. Здесь еще ничего не делали. Возможно, что здесь проблема с цепью. Ну и еще фаза вращателя. Это мы сейчас посмотрим. Потом я сниму, выкручу свечи, туда камеру отпущу и посмотрим на состояние гильз, насколько они драные. В общем, вот такие дела. И еще есть как бы желание посмотреть на генераторе обгонную муфту. Ну, в общем, вот такой план действий. Вот эту красивую пластмасску мы сняли. Никакого труда это не составляет, я думаю. Показывать не нужно. И теперь начнем. Для начала нам нужно снять фишки с катушек и открутить сами катушки. Потом убрать провода, которые нам мешают, отсоединить сапуны с этой стороны, ну и открутить саму клапанную крышку. Приступаем. Итак, фишка. Вот эта часть, она, видите, подвижная. Вот таким образом ее поднимаем наверх, нажимаем и снимается. Обязательно вот эту штучку пластиковую серую, ее нужно поднять наверх. Я проделал это на всех фишках. И теперь вот в серединке, вот она, нажимаем, и она свободно снимается. Нету как бы такого напряга, чтобы ее снять. Теперь берем головку на 10, маленькую трещотку, и откручиваем катушки. Сорвали болтик, и теперь его просто выкручиваем. Выкрутили, потянули, как бы катушка выходит неплохо. Обязательно нужно будет пока посмотреть катушки внутри, чтобы не было трещин, ну и никаких дефектов. Ну все, проделываем манипуляции эту со всеми катушками. Откручиваем и вытаскиваем. Удалили все катушки зажигания. Вот они. Видно, что на них масло имеется, поэтому назад собирать нужно будет новую прокладку под крышку клапанов. Теперь нам нужно открутить два болтика, раз, два, которые держат всю вот эту вот, ну, все вот эти провода, которые идут на катушке. Убрали в сторону вот он, этот жгут с проводами, и видно, что в этих колодцах есть масло. Не во всех, но в основном. Вот эти три, они в масле. Теперь нужно освободить крышку клапанов вот от этих проводов, снять хомут и снять вот этот сапун. Что еще нам мешает? Ну, в принципе, все. Ну, кому мешает вот эта железка, можно ее открутить, два болтика на 10, ее можно убрать. Кому не мешает, ну, можно не откручивать. Все, снимаем
хомут и снимаем провода. Итак, сняли. Чтобы не сломать вот эти вот защелки, с этой стороны, с передней, вот со стороны подушки, я засовываю отверточку и сначала нажимаю на одну сторону и руками стараюсь приподнять эту сторону. И нажимаю, потом убираю и нажимаю другую сторону, и защелки выходят. В принципе, не сложно. Но с сапуном, я думаю, это все гораздо проще. Я обычным пассатижами беру, нажимаю, все никак не могу приобрести специальные, и убираю в сторону. Можно сказать, что мы освободили все. Еще вот он один есть спереди. Что-то его я и не увидел. Вот он. Также нажимаем, убираем. И снимаем. Все, готово. Ну вот, теперь все освободили. И откручиваем по кругу все болтики. И в середине есть. В середине получается у нас раз, два. Потом, ну, тоже считается как середина сзади. И вот середина перед. Ну и остальные все уже по бокам. Откручиваем. Открутили все по периметру, посередине. В середине еще здесь 4. Вот он один, второй, третий и вот тут вот хитренький 4. Ну и соответственно вот эти по бокам. Все. 17 всего болтов должно получиться. Болты у нас вот такие, они вытаскиваются. Головка на 10 их откручивает. Они с таким телом, с утолщенным, и резьба. Когда закручивается болт, упираясь вот в это место, он не дает раздавить больше прокладку, чем нужно. При сборке я, конечно, сообщу вам, с каким усилием нужно затягивать эту прокладку. Ну и все. Снимаем. Приклеено хорошо. Ну вот, я ее оторвал. Вот снимаем. Прокладка осталась на месте. Крышку мы достали. Вот такая прокладка. Прокладку никто еще не менял за 180 тысяч. Здесь вот видно, что конденсат собирался. И здесь собирался. Поэтому придется хорошенько везде промыть крышку клапанную. Прокладка идет вместе с кольцами под шахты свечей. Отдельно их покупать не надо. Идет вместе вся прокладка. Общее состояние неплохое. Мотор чистый. Масло менялось как положено. Но мы видим провисание в цепи. Соответственно, возможно, что сам натяжитель вышел из строя. Это проверяется примерно вот так. Хоп. Я натянул. И все, цепь как струна. Теперь я его в обратную сторону чик. Ну и видно, что цепь поддается расслаблению. Соответственно, масло уходит из натяжителя цепи. Но муфты вращаются вместе с распредвалом. Что это, что вот впуск, что выпуск. Нету такого, чтобы отдельно двигался распредвал от муфты. Так что, ну, вообще пробег у этих фазовращателей, в общем будем называть,
У кого VTI, у кого VTEC. Где-то 120 тысяч. Но на данный момент их не видно, что они люфтят. Единственное, что могу посоветовать, пробег уже достаточный, возможно, что их нужно поменять, чтобы потом не пришлось это по новой разбирать и уже, допустим, через 1010, там 20 поменять фазовращатели эти. По месту все это можно поменять, но хотелось бы более все сделать качественно. Чтобы сделать качественно, нужно вытащить мотор. Ну, это мое такое предположение. Потому что считай, что сняли крышку клапанов, нужно будет снять поддон, нужно будет снять переднюю крышку, снять цепи. И поэтому я думаю, что возможно это будет лучший вариант. Но все посмотрим и подумаем хорошенько, прежде чем приступить к этой работе. Поэтому как бы выявили то, что скорее всего нужно поменять цепь и комплектующие к нему. Теперь будем обзванивать, узнавать, сколько что стоит и где взять, и насколько быстро это придет, либо это есть в наличии, и будем решать, каким образом это все будет меняться. Дальнейшие наши движения, пока нам сейчас объявят, сколько это стоит и когда придет эти запчасти. Я выкрутил свечи. Ну, обычно вот так беру катушку, ну и достаю их. Бывает, магнит беру, свеча липнет и, ну, в принципе, свеча неплохая. Достаем все свечи. Достали свечи, берем камеру, подсоединяем, ну и посмотрим, что там у нас внутри. Опускаем первый цилиндр, смотрим. И вот мы видим поршень, и вот она граница, прям видно, как процарапана поршнем на гильзе. Вот они полосы, и вот границу видно. В общем, вот такая картина. Ну, в любом случае, желательно. Так, это у нас четвертый. Четвертый, это наш. В масло попал, сейчас я его вытру. Так, теперь у нас четвертый цилиндр. Смотрим, что у нас в четвертом. Так, поршень. Ну, такие же вот они, задиры. Идут, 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 идут. Прям много по кругу задиров. В общем, возможно, что они не очень большие, эти задиры, но думаю, что если снять головку, все покажет, какие эти задиры, насколько они большие, болтается ли поршень. Ну, в общем, вот видно, что задиры существуют. Итак, сделали видео первый и второй цилиндр. Видно, что, драные, видно. Но насколько там поршня болтается, не болтается, непонятно. Но, скорее всего, двигатель я буду вытаскивать по той причине, что я снял колесо. И видно, что тут все потекло. Соответственно, раз сальник спереди потек, возможно, что сальник сзади тоже скоро ему будет хана. Поэтому мы будем
и передний сальник менять, и задний, и возможно, что сальники клапанов. У них у всех в одно время было поставлены эти сальники на заводе, соответственно, что их жесткость придет тоже в одно время, плюс-минус там может быть месяц. Поэтому раз уж снимать, тогда уже сразу все сделать и поставить на место. Сейчас я повернул на 180 градусов коленвал. У меня теперь поршня ушли второй, третий вниз. И посмотрим сейчас второй и третий цилиндр в каком состоянии. Итак, остался у нас второй и третий. Опустили поршень вниз. Смотрим, вот это риска, это я пытался поршень пошевелить, у меня металлический такой стержень. Так, вот он поршень. И вот мы видим блестки. И вот видно, что поршень вниз ушел, черная полоса. Так, вот они, видно продиры. Вот они, вот они, вот они. И вот эти блестки, возможно, что это частички металла блестят от света. Ну, как бы не очень это хорошо. Так, и теперь у нас третий. Смотрим третий. Так. Третий цилиндр. Ну, все, как бы то же самое. На первом и четвертом не было хотя бы вот этих частиц блестящих. А здесь везде одинаково, везде продиры, везде все одинаково. Но, наверное, все-таки желательно лучше головку снять и проверить, в каком состоянии поршневая. Ну вот, посмотрели мы. Видно границы трения поршня, цилиндр. Но все-таки склоняюсь больше, что это именно цепь. Пока еще только цепь. В общем, вот такие дела. Обгонную муфту уже будем смотреть на снятом генераторе. И если нужно будет менять, то будем менять. Все наружные ролики я тоже менял недавно. Точно не помню, но у меня, по-моему, на канале есть видео по этому поводу. Но тоже это все будет проверяться. Так что ждем ответ от друзей по запчастям. Пришли мои запросы. Запчасти есть в наличии. Это хорошо. Но у меня есть еще сомнения в том, что поршневая в нормальном состоянии, так как задиры очень большие на цилиндрах. Поэтому я с клиентом пообщался и решили вытащить двигатель. Все равно придется снимать поддон, потому что переднюю крышку, которая закрывает цепь ГРМ, ставится первая, потом ставится поддон и клапанная крышка. Поэтому все равно поддон снимать, я его сниму. И снизу посмотрим на поршня. Пошатаем их, каким-нибудь образом пошевелим. И если они будут каким-нибудь образом щелкать там, двигаться, возможно, что будем капиталить двигатель. Ну а теперь начнем с того, что начнем разбирать. Вытаскиваем аккумулятор. Аккумулятор у нас держится вот на клемме. Все, он больше ни на чем здесь не держится. Странно, но факт. Снимаем воздухан. Сняли воздухан, убрали аккумулятор. Здесь снимаем
вот отсюда трубку, а вторая трубка была сапун на крышке клапанов, она уже была снята. Откручиваем хомут на дроссельной заслонке. Здесь две защелкивающие таких направляющих и один болтик на 10 вот здесь в углу. Теперь откручиваем вот эту площадку под аккумулятор и убираем это все. Сняли мы площадку, 4 болта крепят. Получается раз, два. И здесь, где стоит сам блок компьютерный, вот здесь 2. 4 болтика на 12. Теперь переходим и снимаем всю проводку с двигателя, которую возможно сверху снять. Так, подняли автомобиль с проводкой наверху полностью. Пока не удалось, потому что где-то антифризный патрубок мешает. Поэтому я сейчас солью масло, солью антифриз, а также я снял уже наружный ремень, он как бы не нужен. Возможно, еще шкив откручу. Также я открутил вот этот кронштейн, который держит привод. Я снял здесь провод с датчика уровня масла. Открутил нижние болты, которые крепят коробку с двигателем. Открутил гидромуфту. Болты по коробке идут и движку на 14. Внутри 4 болта на 17. Также открутил я глушитель, штаны и отпустил 2 болта на кондиционере. Они как бы, оставив вторые наверху 2, я их смогу сверху открутить. Так, сейчас сливается масло. Масло такое вот черненькое. Пробка размерно 17. Так, ну, продолжаем. Сейчас сольется масло, будем сливать антифриз. Отпустили машину вниз, антифриз сливается, ну, почти уже слился. Теперь вот этот патрубок нам мешал, и разбирать дроссель, и снимать тут фишки, и также, чтобы снять вот эту часть, вот здесь болтик есть, нужно сначала снять вот эту часть. Вот тут, где термостат стоит, вот это надо открутить от головки. Потом откручивается здесь болтик на 12 и снимается вот эта часть топливной системы. Отпускаем. Вот здесь вот шпилька, вот здесь болт и вот здесь болт. Все, у нас он освобожден, но проблема в том, что у него есть сзади патрубок, который идет спереди на помпу. Поэтому нужно открутить выпускной коллектор, убрать его и патрубок отсюда вытащить. Теперь снимаем впускной коллектор, стартер и все остальное. Вот оно все снято. В принципе, здесь ничего такого прям замудренного нет. Впускной коллектор крепится снизу, здесь кронштейн стоит, и 2 болтика стоит снизу во впускной коллектор. Здесь 2 патрубка снимаются, ну и все фишки и форсунки вытаскиваются с него. Также я открутил генератор, убираем верхний болт. Сейчас мы его подденем. Снизу вот такое же место, куда устанавливается генератор. Там разрезная часть. Сейчас я выдавлю генератор и все покажу. Генератор сняли. Вот он, этот разрез, который я говорил, потому что генератор будет упираться
болт генератора будет упираться в лонжерон, но здесь есть специальный разрез, поэтому его полностью вытаскивать не нужно. Вытаскиваем только верхний болт и потом движениями вперед-назад наверх поднимаем, и он вылазит. Все, генератор снят. Муфта не рабочая. Вот я ее должен, он крутиться, генератор, а он не крутится, поэтому муфту мы будем снимать. Так, теперь нам нужно открутить вот этот кронштейн и начнем откручивать выхлопной коллектор от головки. Открутили коллектор, сняли задний вот этот патрубок. Сейчас я вам все покажу. Открутили здесь вот датчик коленвала, закрытый крышечкой, 2 болтика на 10. Снимаем крышечку и откручиваем болтик на 10. Сам датчик вытаскиваем. Ну и все. У меня оставалось. Вот он, болт, он остается на месте. Но я его сейчас вытащу. Положу сюда, чтобы он не потерялся. Потом вот этот болт был и вот этот. Его открутил. И все, двигатель наверх. Я его уже приподнял. Мне осталось его только вытащить наружу. Вот он, этот патрубок. Здесь он просто крепится на резинке. Поэтому я его потянул. Он из помпы вышел. Здесь он. Вот болтик на 10. В принципе, можно было болтик на 10 открутить. Ну, как бы вытащить его, вытащить эту, вот этот весь, как его назвать, сборник патрубков. Здесь идет на верхнюю часть радиатора, нижнюю, и 2 выхода на печку. А также здесь снизу идет 2 подогрева дроссельной заслонки. Ну, в общем, вот такая вот штука. Установили двигатель на стапель. Все прикрутили, все готово. Ну, соответственно, конечно, не буду говорить, но открутили пластину, которая крепится гидромуфта. Болты на 17, 12 граны. Ну что, приступим. Нам нужно перевернуть двигатель. Ну, хотя, возможно, сначала открутим все, что нам мешает. А нам мешает помпа. Ну и вот этот вот кронштейн глушителя мы тоже открутим. Зафиксировали его полулежа. Вот здесь есть отверстие и несколько фиксаций. Прямо полулежа, вниз головой там. В общем, все. Теперь нам удобно будет открутить помпу и открутить кронштейн. Так, берем головку на 12 и откручиваем. Так, отлично. И кронштейн. Ну вот. Все готово. Все мы открутили здесь. Так, раз, два, три, 4. 4 болта. 2 коротких, 2 длинных. Так. Ну все. О, еще посередине один. Заболтался, что не увидел. Все. Готово. Все. Отцепили. Вот такая вот
Прокладочка вот она всего лишь какая. Помпу под замену все равно. Так что... Так, ну что у нас? Теперь переворачиваем движок вниз поддоном. Откручиваем поддон, потому что нам нужно добраться до передней крышки. Поэтому мы поддон открутим и будем откручивать переднюю крышку. Так, внимательно посмотрел я здесь все. Вот здесь вот у нас все в масле. И вот в масле прям свежее масло, как будто из-под прокладки, из-под головы. Поэтому возможно, что все-таки головку нужно будет поднимать. Если даже с поршнями все там нормально, то их придется поднимать и смотреть, что здесь. Ну а раз придется поднимать, то будем и поршня вытаскивать. Ну хотя, возможно, клиент закажет новый двигатель. Ладно, зафиксировали этот момент. Дальше. Перевернули двигатель. Остатки масла стали выливаться. Но я перед этим положил картонку, и чтобы сливалось вон в канистру. У меня еще большого тазика такого нет квадратного, чтобы под двигатель, но над этим работаем. Так, здесь у нас кронштейн под кондиционер. Его откручиваем. И по кругу откручиваем все болты. Здесь болты на 10. Болтики на 10 основная часть, которые крепят кронштейн под кондиционер на 12. И вот 2 болта на 13. С чем связано, не знаю, но говорю. Эти болты на 13, они длинные. Они через второй поддон заходят в блок. Подняли поддон. Масляный приемничек, чистенький, все, но моторчик такой внутри копчененький. Вот такие дела. Ну что, пока мы это трогать ничего не будем, дальше будем откручивать переднюю крышку. Сняли переднюю крышку. Я обычно болты, чтобы не путать, на картонке размечаю и их туда втыкаю. Все. Как бы меньше заморочек их потом искать, где какой по длине. Ну вот, смотрим, что цилиндрик вышел намного. Так что цепь подвытянулась. Но мы потом сравним, когда установим новую, если с поршневой все нормально. Теперь нам остается снять натяжитель, открутить башмаки, успокоители и снять цепи. Пока не сняли старую цепь, я установил вот такую вот электродину. Это не электрод, это у меня просто проволока такая загнутая. Я всегда, ей, наверное, уже лет 20. Я по ней определяю верхнюю мертвую точку. В общем, вот такие дела. И я решил найти метки, как они правильно все стоит. Вот получается у нас. Вот она. Желтенькая точка. Ее не видно, она отсвечивает. Ну вот она, точечка есть. Вот она. Это я уже желтым маркером отметил. Здесь должен быть крашеное звено напротив нее.
Также у нас желтая точечка. Вот она, здесь крашеное звено. И вот она, желтая точка. Вот таким образом. А на масляном насосе меток нет, там не должно быть их. Масляный насос качает с любого положения. Поэтому бывают некоторые масляные насосы, которые стоят на балансировочных валах. Они связаны вместе. То бывает в некоторых Mitsubishi есть такой момент, что нужно выставлять метки. Это не тот случай. Вот такие дела. И еще хотел одно как бы на примере показать. Здесь все равно это уже старая цепь. Ее все равно менять. Почему нельзя крутить цепные моторы в обратное направление против часовой стрелки? Почему? Потому что вот он натяжитель. Вот он, на нем гребеночка, которая фиксируется. Если вы повернете в обратную сторону, то свободный ход исчезнет, потому как объяснить, что при движении вперед у этого поршенька есть свободный ход немножко. У этого сейчас нет. Я специально провернул его назад, и теперь эта цепь не провисает. Но это чревато тем, что может быть обрыв цепи или быстрый износ там башмака, успокоителя или еще что-то. Вплоть до облома распредвала бывают моменты такие. Поэтому я не советую цепные моторы крутить в обратном направлении. Ну, как бы вот я вам показал. Все, уже цепь теперь не болтается. Ее хоть куда крути, она не меняет свое положение. Сейчас я возьму ключ. И как я делал в начале, за распредвал крутил, и цепь давала слабину. Сейчас я вам все покажу. Так, включаем. И вот я начинаю крутить. Неудобно одной рукой. Вот, в обратную кручу. Цепь не складывается. И вперед кручу. Цепь не складывается. Она натянута, остается постоянно. Поэтому вот как предупреждение. И еще немножечко о цепи. Почему именно защелкивается этот натяжитель? Потому что когда двигатель крутится по часовой стрелке, то самое большое натяжение передается вот сюда. Это плечо постоянно натянуто. Это плечо просто поддавливает натяжитель. Давление масла, и оно поддавливает. Но когда мы берем и крутим против часовой стрелки, то напряжение падает вот на башмак. Это более ослабленное становится, и башмак начинает глубже проваливаться из-за этого. И поэтому здесь все равно должен быть люфтик, как я уже говорил. Но за счет того, что в обратную сторону крутите, добавляется сюда еще больше слабины такой, что он вот этот вот стопор защелкивает вот этот минимальный зазор, при котором цепь балансирует, когда работает. А теперь она балансировать не сможет. Потому что, чтобы защелкнуться на следующий зуб, вот который она сейчас защелкнулась, цепи нужно было растянуться, еще там на какое-то там сотку-две. А в обратную сторону добавляется
вот это вот натяжение, и поэтому она защелкивается. Поэтому если вы крутанули в обратную сторону цепной мотор, правда не все моторы как бы могут защелкиваться, но основная масса моторов защелкивается. Некоторые моторы просто есть натяжитель, он масляный, он просто давит и не фиксируется. Просто давит и все. А на вот, таких вот моделях вот здесь такие зубчики. И вообще на всех, где зубчики есть на цилиндре, который давит на вот этот башмак, значит, там есть фиксатор, который постепенно, когда мотор заводится, чтобы не было треска, когда нету вот этой, бывает на моторах треск. Вот этот башмак начинает вибрировать, потому что уже большое расстояние вышел цилиндрик. Тоже это дает как сигнал к тому, что пора менять уже цепь. Вот такие дела. Но я думаю, теперь уже более так объяснил, кому это было интересно. Так что вот. Все, теперь начинаем откручивать сам натяжник. Снимаем башмак, успокоитель и снимаем цепь. Открутили натяжитель. Вот он. Вот его максимальная длина, которую он Но до такой длины, конечно, доводить не стоит. Вот видно, где блестит. Настолько было выдвинутый он. Доводить не стоит. Так, что, отпускаем болтик. Тут тоже болтики. Все болтики на 10, которые на ГРМ. Откручиваем. Убираем гаечку. И убираем башмачок. Одной рукой, как обычно, неудобно. Сейчас я все сниму. Так, открутили успокоитель. Успокоитель должен просто так вытащиться. Вот он. Вся цепь у нас освободилась. И теперь мы можем снять башмак. Все. И собирается это в обратной последовательности. Ставится башмак и потом ставится успокоитель. Цепь снята. Вот она. Все. Также будем снимать и цепь, которая на масляном насосе. Итак, теперь я взялся за муфту. Она люфтит. А впускная муфта VTI, она не люфтит. Вот такие дела еще есть. Поэтому возможно, что здесь тоже была проблема. Так. Ладно, взяли на заметку. Дальше разбираем. Открутил я также первым-наперво успокоитель, потом натяжитель. Но здесь цепь вы просто так не снимете. И не снимете звездочку. Здесь, чтобы снять цепь, нужно открутить болтик с масляного насоса, снять звездочку, и только потом можно снять саму цепь. Вот так вот, пожалуйста. И ставить нужно то же самое. Сначала нужно одеть цепь на звездочку коленвала в любом положении. Меток нет, как я уже говорил. А потом уже одевается по масляному насосу. Одевается сама звездочка. Минутку.
Так, вот здесь такой на валу срез. И также берем срез на звездочки. Совмещаем их. Она свободно одевается. И когда одели цепь уже и на коленвал, и на звездочку масляного насоса, тогда только затягиваем болтик в нужных ньютонах на метр. Ну, кто в килограммах тянет. Кому как удобно. Ну, в общем-то и все. Вот она наша звездочка. Все мы разобрали. Это все уберем. Теперь нам нужно, чтобы посмотреть поршневую, ну, возможно, что придется снимать голову даже. Потому что есть, я уже показывал, течь из-под головы. Мотор стоял вот этой стороной, здесь все сухо, поэтому даже не было намеков на то, чтобы снимать голову. А теперь вот такие дела. Чтобы снять нам голову, в принципе, тут доступ нормальный, можно распредвалы не вытаскивать. Так что можно вот свободно установить звездочку, ключ и открутить головку. Но мы сначала скажем клиенту, что он нам скажет. Пообщались с клиентом. В общем, клиент говорит: снимай голову, смотри, что там дальше. Сейчас я сниму и будем смотреть. Раз уж здесь, вот как я уже показывал, между головкой и блоком уже масло появилось, значит, все равно нужно будет снимать. Снимаем. Итак, приступили к откручиванию головки, но получается, что здесь не дает вот эта часть открутить, а спереди не дает вот этот бугель, потому что он очень близко. И получается, что у нас, сейчас включим свет, ты смотри, включили свет, вот, и получается, что болт вне зоны доступа. И здесь то же самое. Поэтому я откручу только один распредвал и передний бугель. Бугель передний, болты на 12. Я их вот открутил. И эти бугеля на 10. Сейчас вытаскиваем распредвал. Именно выпускной. И тогда все у нас получится. Так, сняли голову. Получается 12-гранная звездочка на 12. Все болты под одну звездочку. Сняли голову. Ну, я здесь просто уже вытер. Вот здесь именно эта сторона задняя. Тут все было в масле. Так, дальше. Заглядываем. Ну, вот они, наши драные гильзы. Да, поршня стучат. Теперь будем говорить клиенту. Здесь, получается, нужно делать капиталку, что клиент выберет: или новый мотор. Сейчас это доступно, в принципе.
либо капиталку выберет. Так что будем разговаривать с ним, что да как, что он скажет. На этом пока не заканчиваю я. Дождемся его ответа, что он скажет. И я вам сообщу, либо это видео пока закончится, либо будет продолжение. Ну, продолжение в любом случае, просто какое. Итак, клиент сказал, что будет его менять, но двигатель этот, возможно, потом будет делать. Ему нужна машина, времени нет столько, чтобы капиталить движок. Он его не собирается выбрасывать, будет капиталить, но будет заказывать новый. Это двигатель G4KD. Мы с ним обговорили. Будем, значит, так делать. Я уже поставил головку на место. Кое-какие запчасти с него уже почти все поснимал, что мне нужно будет. Так как я уже в курсе при замене движка, что нужно. Единственное, осталось вот две шпильки. Снял шпильки с выхлопного коллектора, датчик давления масла, датчики распредвалов, кронштейны для съема двигателя снял. В общем, ну, помпа была уже снята. В общем, так вот. Ну, теперь уже дополнительно, когда новый двигатель придет, я буду все рассказывать, показывать, где что, как и куда ставится, и чего нет на новом двигателе. Так что спасибо всем, кто смотрит меня, подписывается, ставит лайки. Кому что непонятно, спрашивайте, всем отвечу. Так что желаю всем здоровья, удачи, всем пока.